How deep what does it work? How deep the fertilizer blue jet is going? На blue jet в 10-12 centimeters. So is an injecting. this is a... okay. so, Last year, corn? year was a corn? В прошлом году была кукуруза. Кукуруза.

Corney never hold. Okay? So every time the root finds this, comes from here down here, where the this is. до того It will stop working, so because it's my own. Yeah. It will stop going down. Yes. That's the corn neat. So we'll predict that we will see this. И там это я видно явно в яме. Does Есть ли у вас поля не ходы в блюдже. Yes, У нас там шут один. Uh, okay. okay. Причем, причем, uh...

До посева почва была обязательно на одинаковом уровне. Она была выровнена uh -huh. okay. Весь uh -huh. этот уровень был одинаковый. Uh -huh. yes, 21, when I was first visiting here. Первый раз, когда я приехал в 21 году. You remember that you had a lot of rain. тот год было очень много Two or four weeks earlier. На 2-4 тижня раніше вони пішли. Окей? Закриваючи колесятка, сивалки, они шли вот тут. Там, где были запаковочные колесчатка севалки. We вот were, он показывает места. We Мы там э, э, yeah. а? заметили <laughs> 5 сантиметров через двиг, через почва была разница. 5 сантиметров. So, там, где прошли колесчатка. И вода отсюда шла The water going here? Draining to. Куда вода уходит? Куда она дренажирует? Ты не про? Не про? О, о, ты не вери, Ты не Ну все равно она в дне проходит. Yeah. Это Это почва. It's now in Black Sea. Она уже в Черном море. Or somewhere in between. Или где-то по дороге в Черное море. Италия. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. It is not This is your soil fertility, which is going away. Это ваше плодородие вашего грунта, которое потихоньку уходит навсегда отсюда. Okay? Okay. But you have, we were driving through this deep, nice soil with a car. Но мы машиной проезжали вот такой глубиной прекраснейшая почва. So, this is, let's say, two meters. Пусть это будет 2 метра. If you every year you lose one centimeter, если каждый год вы теряете только по сантиметру you плодородия, can keep doing this for years. Вы можете еще 200 лет вот это make even a little big, bigger greater area. Like you you, do you mean a bigger pit or what? No, bigger area with soil, with straw. where this is Five square meters. Five square meters. Yes, five square, whatever. Вот это сколько сможете, хай, 5 квадратных метров. Взяли и покрыли э, покровом. Потом ну, должен быть измеритель вологи почвы. And the а также э, чем измерять температуру. And go as many times until harvest there. И ходите сюда и записывайте, в какое время, какая температура, какая влага. А что самое лучшее урожай.

Сравните с качанами с других 5 квадратных метров, где нема вот этого покрова, который вы уложите. Measure, you know, in which height the was. А также замеряйте, на какой высоте растения находился качан. Measure the width of the leaf above the Значит, также замеряйте ширину листа, который находится над качаном. Above the Okay. Do as many measurements you can Делайте всякие, всякие возможные замеры для сравнения. When you see ob obvious differences, если вы увидите очевидные разницы, то есть вы, вы, вы побачите, что да, что-то тут отличается. Обязательно все замеряйте, что э, отличается от чего. Because we have to, you have to start to understand what is the Потому what is the что вы должны в конце концов понять, что же является причиной вот этих отличий, что одно отличается от другого. Yes. В чем причина? Yes. So, really yes. Вот это место, которое выбрали, это прекрасно. Here, Потому что много воды сюда не притечет. Тут нема такого уклона. Тут практически равнина. Yes. And we will now do the straw. А сейчас мы разложим yeah. там еще это зеночи, соломы, we rain, потому что скоро дождь. Мы сделаем еще такую полоску с этой соломой без искусственной воды, без добавки воды. And tomorrow morning, а завтра в после дождя, мы, мы можем опять померить лесницы. Okay, and then, and then go on, and, and, and it's not about, and you will see big differences.